Доброе утро всем, доброе-предоброе утро, с началом недели всех, всем хорошего настроения, хорошего дня, всего-всего самого хорошего. А у меня все с пылу с жару. И сегодня продолжаем себе вот такое вот, знаете, питание скромненькое после обжорства у сватьи. Сегодня у меня вот это, знаете что, здесь тыква. Яблоки перемешанные с корицей, поэтому они такого вот цвета темноватого. Яблоки, корица, значит, тыква, изюм и тыквенные семечки. И свежезаваренный зеленый чай, молочный улунчик. И это будет очень вкусно, так как я знала, что доча вот это вот сегодня есть не будет. Я, значит, положилась чисто на сладость изюма и яблочко. Не стала ни меда сюда добавлять, ничего. Обычно, если доча ест, я чуть-чуть медочку сюда добавляю. А сегодня у нее шпикачули. Вот, не хочет она это, поэтому вот так. Ну вот, всем приятного аппетита и доброго дня. Нам тоже с доченькой. Все. Я покушала, это было очень вкусно, но доча бы есть не стала. Ну, вот, допустим, я не сладкоежка, и то так, сладость есть, конечно, но, натуральная сладость, она, так, ее немного, но мне было вкусно, было очень вкусно. А доча, с этой, как ее, с Бонькой во дворе, с Монькой пластаются, шпикачки рвут. Ага, сейчас я что хотела рассказать. Сейчас смеется надо мной. Я с вами с таким воодушевлением разговариваю. Все, она потом, я когда это закончила с вами разговор, значит, она мне говорит, вот это ж надо так, вот что голод-то творит, как он тебя сподвиг на вот, чтобы вот так восхищался кто-то пареной тыквой, ты еще не видела. Это ж надо, что значит, какие дела творятся, когда человек день проголодал. На пареную тыкву кидается капитально. Нет, я вообще очень люблю тыкву. И Оля любит тыкву. Но вот сегодня она предпочла лучше шпикачулю. Ну и вот так вот, короче, просмеяли меня. Это же говорит, ну надо же, чтобы, да, Оля? Да. Чтобы голод вот так вот чтобы человек вот так восхищался пареной тыквой. Это очень вкусно было, очень-очень вкусно. В яблочках было очень-очень много что. 2 дня не поешь, ты сырую грызть будешь восхищаться. 2 дня не поешь, ты сырой будешь восхищаться. Не а ты эту сырую не ешь, ты тоже сырую ешь. Сырая очень вкусная тыква. Мы зачастую, если я на что-то, это она открывает контейнер, там у нее, как их? Пыёжные капкейки. Уже немножко осел крем. Давай покажем. Один. Вот такой вот капкейк. Вот такие вот такие вот. Свати отвозили, но они такие разноцветные. Я просто крем, знаете, сделала так вот небрежно, ляпнула белый, розовый, вот такой вот. И когда его выдавливаешь, он получается разный, где бело-розовый, где-то получается белые пятнышки, где-то розовые. Это получается очень красиво. На, доча, приятного аппетита. Спасибо. Ну и вот так что у нас теперь на очереди вот капкейки у дочки. Ну и вот это вот я вам и хотела, что как она меня высмеяла красиво. Ну ничего, меня это не пугает. Сейчас сижу, пью чаек, на дочь ее не обижайся. Она всегда надо мной подшучивает, всегда. Но я точно знаю, что она это делает, любя. Она меня очень любит, как и я ее. Я ее все равно больше люблю, по любой я ее больше люблю. Да? Вот, ну и все. Вот скажите мне, кто мамы? Кто любит больше? Ребенок маму или мама ребенка? Конечно, мама ребенка. Естественно, ребенок. Ну вот так вот. Так что всем еще раз приятного аппетита. Это от моей дочери уже, потому что я-то поела, а от моей дочери приятного аппетита. А вот это уже наша редисочка из нашей теплички. Она довольно-таки крупненькая, хорошенькая, прямо классненькая. Я уже наелась ее, а это Оля с Сашей. Ну, в общем, это наша редиска, прикиньте.
Вот и наступил у нас вечер. Папа сидит, голову морочит над камином. Тут уже, ну, грубо говоря, последние штрихи. Мы сегодня еще плитку купили, кафельную, чтобы изнутри выложить, чтобы вот ощущение было настоящего камина. Вот, чтобы, да, Оля? Да, Оля? А Оля нифига не... Нет, ничего, нифига не слышит она. Ай, ну вот, и вот сейчас еще выложит внутри, ну а пока здесь мама вот у нас топнула ножкой, режь буренку, да? И папа голову морочит себе, вот уже, наверное, сидит целый час больше, вот этих 4 плиточки укладывает. Потому что очень трудно их на весу сделать ровненько, потому что они на этом, что там на этой, короче, штукатурке какой-то, они вниз едут и все. И вот он с ними мучается, но мама есть мама, мама сказала, делать надо. Ну вот он и делает. Вот так вот тяжко он вздыхает, вот так вот тяжко ему, бедолаге. Ну вот. Видите, вот так вот, это вот всего он 3 приклеил еще. Ну вот эти вот боковушки он наклеил, вот как ободок пошел, да. Эти боковушки, они, видите, легко. Здесь одна на одну ставится, да и вперед. А вот эти вот на весу, это заморочка капитальная, конечно, тяжело. Ну и вот и все. Я сижу. И вот мой новый самокат. Я сижу, вижу. Сегодня Глебушки сделали новый самокат. Сейчас. Ага, новый самокат сделали. Ага. Пошли с Олей, купили ему вот такой вот звонок. Оля распечатала ему. Вот какой звонок крутой, да. Вот Оля распечатала ему вот эти картинки, понаклеила. Вот он увлекается вот этими монстрами. Наклеила. А потом ручки вот эти поменяли полностью. Те у него ручки. Саш, что они совсем пропали, да? Да не совсем, ну у них края сбитые. Ну, в общем, уже были края сбитые, все. И вот эту вот подстилочку-то, вот как она называется, вот этот коврик, он полностью у него пропал. Вот, и он, ну как, нога потом соскальзывает. Да, назвал Глеч, почему, не знаю, но самокат у нас называется Глеч. Ну, говори. Глич и... Глич, да? Да, классный. Классный. И вот, а вот с помощью вот этой вот, значит, вот этого полика, он очень шершавый, нога не скользит. Вот, и вот мы сколько раз заходили в магазин, он говорит, да, они бывают, но очень редко, их так быстро разбирают. И тут Оля увидела, значит, рекламу они дали, что поступили вот эти вот полики накладные. Мы сегодня быстренько поехали и купили. Вот, ну и вот как-то так. Теперь у нас Глебка, в принципе, оттюнинговали ему его самокат, и он получился абсолютно новый самокат. Ой, Глеба сильно ударился? Нет. Нет? Это Получился, наклейки. да, это наклейки, но Это получился... силач, Франкенстрайк, Молния и Бен Мумия. Вот, и получился... Повтори. Ой, я не повторю. Силач, Силач, Франкенстрайк, Бранкенстрайк, Франки, Фрэнки, Франки, Молния. Молния. И Бен Мумия. У нас урок, ага. Ну вот, короче, Глеб счастлив, да, Глеб? Да, я катаюсь. И он теперь, Оля-то прежде чем его делать, этот самокат, она его полностью занесла в ванную, отмыла так, что он как будто из магазина. Да тут они его еще всего нового на него навешали, и он действительно получился новый. А ребенку для счастья много ли надо? У него абсолютно новенький, нулевенький самокат, да? Крутой. Ну вот, а там на заднем фоне, значит, мои красавицы. Глеба, ну хватит, а? Это звонок. Да, там на заднем фоне все мои красавицы стоят, вон цветут и пахнут, орхидейки. А вот это мешает? Нет, не мешает твой браслет, везде ж похвастается чем-нибудь, да, это браслет Глебкин. Вот, а мы вот с Монькой сидим, моя Монечка, ты моя золотая, маняшка моя, ты моя красотка. Ну вот и все. Вот так вот у нас, собственно, и проходит наш вечер. Сегодня мы единственное, я же говорю, закупили плитку, и вот Глебкина самокат, все, зато сделали ребенка счастливым.
Вот, и... А что мы еще? Мы еще сегодня купили 2 розы, 2 куста роз из питомника в специальном магазине. Мы купили из питомника эти розы. И, короче, они, знаете, двухцветные. Очень красивые розы. Вот очень. Они и та, и другая двухцветные розы. Так что мы теперь посадим эти розы. И их, главное, можно садить. Знаете, они специально упакованы для транспортировки. И они в специальном в каком, Саш, торфяном, да, стаканчике. В стакане в большом торфяном они заделаны, значит, запакованы. И вот они там могут и день, и 2, и 3 стоять, пока не размочишь вот этот торфяной стакан. И, может быть, наверное, завтра все-таки мы посадим. Ну и вот как-то так. Вот все, теперь у нас потолочек вот полностью готов. Вот когда, помните, я вам показывала, вот здесь вот недоделано было, сейчас у нас все доделано. Полностью потолок шикарный получился, классный, прекрасный, красивый, прекрасивый. Ну вот. И вот сейчас еще Саша закончит камин закончит, и все. И у нас порядок. Все, мы подгоняем сюда ковер, придется ковер вырезать. Вот, и подгоняем ковер, и все, и у нас в зале в принципе порядок. Потом при другом поступлении денег мы делаем проемы дверные и, значит, эти оконный проем, потому что вот эти проемы, они очень дорогие получаются. Ну ничего, это может подождать. А вот когда потолок был, вот эти вот галтели не было, да вот этот вот стоит, камин вот тут, в принципе, у нас, вот как мастерская. Ну, Саше все надо. Должно быть все под рукой. То. Саш, да ты смотри, я на тебя навела, когда камеру-то у тебя как быстро получаться-то стало. Давно надо было навести. Да, и получилось бы, смотри. Вот это последнее, да? Нет, еще. А что еще? Сюда ставлю. Еще сюда надо. Ну, сюда-то будет упираться, наверное, да, уже? Да, выпиливаться будет. Выпиливаться и упираться там уже проще, лишь бы вот эти вот, сколько, 1, 2, 3, 4, 5 штук держались. Ну вот, так что вот эту последнюю он теперь делает, и, камин получился шикарный. Вот шикарный камин, прямо все это получилось настолько классное. И вот это вот эти внизу и вверху такая же черная плитка. Но это все еще будет подмазываться, еще все... Ой, все еще, к Пасхе, я так думаю, что это все будет закончено. Ну, вот так вот. Поэтому будем прощаться с вами. Работаем. Я же говорю, я вижу, а Олечка сидит что-то за компьютером. Сказала, мам, меня не показывай, пожалуйста, я не в форме. Хорошо, как скажешь, дорогая. Не буду я тебя показывать. Ну и вот. А Глебка, вон одни лапки торчат из спальни. Он любит вот там. Говори пока-пока. Пока. Ну вот. И сегодня был мой день. Твой день был? Да ты что, ты моя рыбка. С новым самокатом. Да, с новым самокатом. Дай Бог, чтобы тебя... Обновленным. Да, рыбка моя, дай Бог, чтобы у тебя каждый день был твой день. Я буду очень рада. Ну все, давайте, всего доброго, пока-пока. До завтра. Всех вас любим, целуем, обнимаем. Всего вам доброго, светлого, человечного. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии. До завтра. Мы вас всех любим, целуем. До свидания. Пока-пока. Саша, на тебе камера. Угу. Я играю в Red Bull 4. Ага. На новом телефоне. Пока-пока говори. Пока-пока. Все, давайте пока-пока. До завтра.